Я говорю, у вас ожидание, запрос я отправила. Указала, что вы согласие на страховку не давали. Она у вас списывалась несколько раз. У вас открылся льготный период на 60 дней, о котором вы не знали. Начисляются проценты. Что я не знал? Вы не знали, то, что есть второй льготный период. Я отключал страховки в банке, потом через месяц опять отключал, потом еще где-то месяца через два, опять, блин, вы там включили, я опять их отключал, сейчас вы опять включили, я их сейчас опять отключаю. Я каждый месяц буду, что ли, отключать эти страховки? Чего там Сергей хитрите-то? Валерьевич, я как... Я эти страховки уже отключал два раза, блин. Вы их опять включаете. Что за дела-то? Что за издевательство такое? Я два раза включал эти страховки, блин. Вы что, мне каждый месяц будете, что ли, блин, страховки включать, что ли? Что я не знал? Так, да. Я брал один кредит, только... а вы мне там еще один впихнули на 60 дней. Чего вы там впихиваете-то все, блин? Сергей Валерьевич, я указала, что вы не знали, что второй льготный период открылся. А почему он открылся? Когда страховки списывались, вот эти вот суммы списались у вас... А кто их включал, эти страховки? Я их отключал, страховки, два раза. Что за издевательство-то, блин, над клиентами, блин? Кто их включал-то? Я их два раза отключал. Я когда в банк пришел, брал кредит, я их в банке отключал. Потом мне девушка сказала, через месяц нужно еще один отключить. Я через месяц отключил. Потом через два месяца мне включили, я их опять отключил, блин. Да, я вижу, два раза обращения составлялись. Я сейчас в обращении указала, что вы не знали, что открылся второй льготный период. Не, вы так, вы не пишите, что я не знал. Вы напишите, что вы хитрожопые, блин, сами включили. Вы можете так написать, что не я не знал, а что банк аферист и самостоятельно включает. Вот так вот напишите, почему я не знал. Это вы схитрили, а не я не знал. Почему я должен нервы свои тратить на ваш хитрёж, блин? Все, спасибо, что вы там что-то написали. Ну, я так прилагаю, я уверен, что, блин, через месяц мне опять придется свои нервы тратить. Все, девушка, спасибо, до свидания. Всего доброго, до свидания.